Я прочитаю из Евангелия от Луки, 19 глава, с 41 по 44 стих. «И когда приблизился к городу, то, смотря на него, заплакал о нем. И сказал: о, если бы и ты, хотя сей твой день узнал, что служит к миру твоему. Но это сокрыто ныне от глаз твоих. Ибо придут на тебя дни, когда враги твои обложат тебя окопами и окружат тебя, и стеснят тебя отовсюду, и разорят тебя, и побьют детей твоих в тебе, и не оставят в тебе камня на камне за то, что ты не узнал день посещения твоего». Дорогие все слушатели, в нашей жизни, в жизни каждого человека, верующий ты или неверующий, бывают дни, бывают времена, когда посещает нас Господь. Верующих Он посещает, как своих детей, некогда вступивших в завет с Ним. Неверующих, которые не принадлежат Ему, Он посещает как свое творение, как свое создание. Но наши отношения к Его посещению разными бывают. Разные эти отношения бывают и у верующих. Потому что с разной целью Господь, бывает, посещает нас с вами. Домы наши, сердца наши, общины наши, церкви наши посещает Господь. Одних Он посещает, Господь, для того, чтобы утешить, еще больше принести дорогой свой мир, свой покой. Так как, например, вот Он посещал своих дорогих друзей, дом Закхея. Там была, то есть не дом Закхея, а дом Лазаря. Там это были любимые друзья Его. И там Марфа и Мария, они приняли Его. Это дом друзей. Зачем Он туда пришел? Он пришел туда как к друзьям. Как к друзьям. И сколько Он дорогого аромата принес туда. Не написано в Евангелии, о чем говорил Господь Иисус Христос, когда Он пришел в дом друзей своих. Но написано о том, что Марфа как прилипла, то есть Мария как прилипла у ног Его и не хотела оторваться. Так сладка была речь Господа нашего Иисуса. Марфа очень любила Господа, но она увлеклась внешним угождением своему Господу. Угодить Ему. Вот таскала все до стола, все угощение. И устала, и сама таскает, а у самой зависть в сердце. Ты смотри, я бегаю, с ног свалиться готова. А она сидит, вон, смотри, и ничего, и пальцем не хочет повернуть. У нее зависть к своей родной сестре. А за что завидует? Разве ее Мария оскорбила чем-нибудь? Что она худого сделала? Она просто так увлеклась речью своего дорогого друга души Спасителя, что и не хотела от ног уходить. А у Марфы вот это вот
тоже любящая, это тоже самый друг его. А у Марфы зависть появилась. И она не решила поругаться с Марией. Она бы могла, может быть, без Христа она и не раз это делала. Но тут Господь Иисус Христос. И она уж к Нему и обращается. Господи, ну скажи ей, ну что же она сидит, ничего не делает? Да я вот, видишь, вот измучился. А Господь посмотрел на нее: Марфа, Марфа, ты суетишься о многом. А одно ведь только нужно. Мария избрала благую часть. У ног поместилась, и сколько она накидалась души. Смотрите, на самом деле, как бессмысленно. На цельный стол понатаскала всего. Так у нас часто бывает. Мы гостя встречаем, уважаемого, любимого. Там некуда уже ставить всего. Да что у гостя-то, у него желудок-то туда, сколько туда можно, несколько пудов, что ли, вместить. И этого наставим, и этого наставим, и этого наставим, и этого, но некуда поместить. А ему всего-то нужно 1 стакан чаю, ложка чего-нибудь такое, вот и все. Он пришел для того, чтобы здесь, поделиться чем-то дорогим, любовью обменяться. И вот так иногда излишней ненужной суетою. Так вот это Господь посетил в дом друзей своих. В дом друзей своих. Всякое посещение Господа, когда вот мы смотрим в Евангелии, всякий раз, когда Господь кого-то посещает, Он так уж зря не посещает. Но отношения разные к этому посещению. Вот насколько по-разному отнеслась Мария и Марфа. Господь посетил Иерихон. Этот ужасный город, это страшный город, разбойничий город. Посетил Иерихон. Он идет по Иерихону, по улицам его цельная толпа. И мы смотрим здесь, совершенно по-разному относятся к нему. Его окружает большая толпа, но толпа любопытных людей. И одна лишь только душа была, на которой Господь обратил свое внимание, Закхея. Да душа-то какая была, низенький, уродливый человек, карлик, которого презирали. Презирали по 2 обстоятельствам. Прежде всего, это продажный был человек. Он подать собирал от иудеев в пользу римлян. Это продажный человек, и его ненавидели за это. Это изменник своего народа. А во-вторых, еще и урод карлик. И вот этот вот недостойный, презренный человек, а у него в душе, у единственного загорелось, что увидеть Иисуса. Из всей толпы один только нашелся. Увидеть Иисуса. И вот взглядом своим посмотреть на Него, какой Он. У него в душе была такая вот уверенность, что если я посмотрю, то, наверное, чего-то, какая-то благодать, дорогая, сойдет в душу мою. И не считаясь ни с чем, Закхей залез, как мальчишка, на дерево, с мальчишками вместе. Смеяться же будут в богатой одежде, потому что человек богатый, человек-то, да, и богатый вместе с тем вот урод. Ни на что не обратил внимания. Там смеются, свищут ему, может быть. Лезет Закхей, да уже в возрасте преклонном лезет, бедный, это же не мальчишка, это же мужик. Вот как мужику залезть на дерево, а? Мальчишки смотрим раз и там на дереве. Он, бедняга, лезет. Что заставляет его? Увидеть Иисуса, увидеть Его. Он хотел видеть Иисуса, а ведь Иисус не пришел для этого, чтобы встретиться с этими погибшими людьми. А Иисус и ищет тех, которые хотят Его. И вот толпа идет, подошла к этому дереву. Он замер. Где ж тут листья кругом, ребятишки кругом, толпа кругом, наверное, он не удостоит на меня взгляда. И ни на кого другого, как на этого Закхея, Господь взглянул. Закхей, сойди скорей.
Мне надо было у тебя, именно у тебя быть дома. Почему? Потому что ты ищешь меня душою. Он не сказал Закхею, но Господь сердцеведец-то видит, зачем человек ищет Иисуса. Я нашел тебя среди этого листвы. Сойди скорее, мне надо быть у тебя в доме. Закхей не сошел, а спрыгнул, наверное. А тут толпа завистников. О, смотри, смотри, какого негодного человека. Он к нему, домой. Ему надо было у него. Да если бы он знал, какой это человек. Господь знал, слышал это ворчание этих фарисеев, этих религиозной этой толпы, слышал. Да, и он сказал, что пришло спасение дому сему. И вошел в дом его. И что произошло в сердце этого Закхея, этого преступного Закхея? Глубокое раскаяние. Господи, что принес Иисус? Иисус принес ему покаяние. Господи, кого я чем обидел? Я готов отдать вчетверо, расплатиться за все, лишь бы только ты не уходил, не презрел меня. Господь не оставил его, утешил его, ободрил его. Вот то же самое посещение. Толпа ворчливых людей, она ничего не получила от посещения Иерихона. А Закхей получил. Закхей получил, потому что он жаждал видеть Иисуса. И он получил. Дорогие мои, вот среди нас здесь все почти верующие люди. Я хочу на два понятия таких обратить внимание всех. Есть верующие люди, которые так радуются и довольствуются, что с ними Господь, что их Господь посещает их собрания, посещает иногда их радостью. Но вот посетил Господь, прошло это вот его посещение, и опять какие-то будни наступают. И вроде радости нет, и мира нет, и покоя нет. И грехи один за другим запинают его. У него сил не хватает. Вот только что он вчера радовался в собрании, только что наслаждался миром. Кажется, он обнял все это, Господи, и это я хочу обнять. Все богатства, какие он на собрании слышал через проповедь, я хочу все обнять. И раскаивается, Господи, я в этом виноват, я в этом виноват. Я вот этого всего хочу. А проходит день, он оказывается таким же человеком, как был вчера и третьего дня. Те же падения, та же злоба, как вот приходилось с некоторыми сестрами, говорить, я злющий сама плачет. Ну почему ж ты злющий-то? Я не знаю, я не могу уже справиться со своим сердцем. Но ведь ты же была только на собрании была и плакала. Пока я сидела вот, пока я чувствовала, что вот здесь Господь с нами, мое сердце расплавлялось. А потом разошлись все, и я пришла в свой дом. И то зло, с которым я жила, никуда оно не делось. Хотя я и раскаивалась, и плакала, и все, оно опять подошло ко мне. Опять падение, опять этот же грех, опять плачу, и опять этот же грех. И нет никакого просвета в жизни моей. А христианин, а христианка. В чем дело? В чем секрет? Ведь сомнений нет, что Господь был с ней. Он касался души ее через Духа Божьего. В чем дело? Дело в том, что Господь только всего посещает. А потом они расстаются. Собрание уходит, они говорят «до свидания», и друг другу «до свидания», и Господу «до свидания». И опять к своей жизни возвращаются. И никак от ней не избавятся. Почему?
Там чего не хватает? Не хватает того, чего у Закхея произошло. Потому что Господь посетил не только Закхея, Он вошел в дом его. Вот чего не хватает нам. Мы иногда довольствуемся, что Господь с нами. Да, это радостное, но не в нас Господь. Это разница большая. Когда уже в нас Господь вселяется, когда Он пребывает в нас, это совершенно другое дело. Тогда тело мертво для греха. Тогда уже не злющая и не зло там живет, не зависть, не сварливость. А там уже мир Божий, как мы слышали, царствует. Не хватает такому верующему человеку, чтобы Христос в его душу вошел, в его сердце вошел, в его жизнь вошел, в его дом вошел. Вот этого не хватает. Жить с Богом – это одно, а жить в Боге – это другое. Жить с Богом – это вот Божья жизнь. Вот Господь Иисус Христос рядом со своей великой Божьей жизнью. А вот я, чуждый этой жизни. Вот ученики еще до Дня Пятидесятницы, они же рядом все время были с Господом Иисусом Христом. А вы посмотрите, как много они не понимали Его. Как много они не понимали. Рядом с Ним ведь Иуда был. Рядом с Ним из одной чаши брали все. Рядом, с Богом рядом. И вот они так и были такими маловерными, такими же вот порывистыми, как Петр. Увидел, пошел, я пойду к тебе, пошел. Потом тонул, встал. Таким же вот, как этот же Петр воякий, таким же размахался защищать Иисуса Христа. Бац, и по уху и отхватил. А потом отхватил ухо-то, и тут же не знает, куда деваться уже. И прятаться. Страх охватил его. И через несколько минут ведь он оказался уже вдали. Иисус один был. Этот Петр вояк оказался вдали, потому что они рядом были с Богом, довольствовались этим миром. Но лишь только когда по воскресенье он встретил их и вдунул в них дыхание своей жизни, тогда он стал в них. И тогда уже апостол Павел говорит уже теперь: не я живу, а живет во мне Христос. Вот чего не хватает сегодня многим христианам. Они вроде утешаются, что не с Богом, это правильно, но не в Боге и не в них Бог. Вот этого органического соединения не произошло. Там еще только посещение бывает. Посещение еще Господь только трогает сердец и часто стучится в эти сердца. Но христиане еще не расстаются. Не расстаются еще со своими жизненными планами, со своими интересами не расстаются. Да, а Господь часто посещает нас. И какое блаженство испытывает та душа, тот дом, который посещает Господь. То собрание, которое посещает Господь. Там не может быть равнодушен человек. В это время сердце его горит его сердце. Вот ученики по воскресению Иисуса Христа, ученики идут печально из Иерусалима, и сердце их опечаленные. Рядом с ними идет Иисус. И говорит: что это ваше сердце так опечалено? Что это печально? Они начинают ему рассказывать. А что, ты разве не знаешь, что здесь произошло? Вот такой великий пророк был, вот
убили, он сказал, что он на третий день воскрес, а вот между тем уже третий день его нет. Не дождались, не дотерпели и идут с опущенной головой. Не дождались, когда Иисус к ним вновь возвратится, воскресший Иисус. И предались печали, идут опечалены. И он начинает им изъяснять Слово Божие. И как только он начинает им изъяснять, сердце их загорается. Почему? Господь с ними рядом. Никогда сердце не может быть равнодушно и конечно, если Господь рядом и если Он являет себя, не может быть равнодушным. Но ведь это мало. Мало. Господь расстался с ними, и опять Фома неверующий. Опять Фома не имеет той радости, потому что не увидел Иисуса. И только лишь когда Он Духом Своим вдохнул в него, вселился в них, и тогда уже все они были истинными последователями Его и отдали жизнь свою за Иисуса. Так, дорогие мои, и мы иногда так беспечно бываем в посещениях. Почему нам Господь посетил? Почему сегодня вот Господь нас посетил? Может быть, для приятного времяпровождения? Нет, не для этого Бог нас сегодня посетил. Бог нас посетил и хочет сказать, что я не хочу быть с вами, я в вас хочу быть. Я хочу поселиться в вас и владеть вами. А вы во мне. Вот ведь зачем Господь посещает. А мы иногда не узнаем день посещения. Мы иногда довольствуемся красивым пением, хорошими проповедями, но мы не понимаем, что хочет от нас Господь. Господь хочет не просто посетить нас, хочет вселиться в нас своей Божьей жизнью и жить и руководить нами. Вот мы смотрим один из случаев, когда Господь посетил дом свой. Когда Господь посетил дом свой. Это мы в 46-м стихе, здесь же написано, в 45-м и 46-м, «Вошел в храм, начал выгонять продающих в нем и покупающих, говоря им, написано, дом мой есть дом молитвы, а вы сделали его вертепом разбойников». Он посетил храм свой и увидел там, и скотина там, и спекулянты там. Кто только в этот дом Божий не зашел. Спекулировать туда вошли, в этот дом Божий. И загорелось его сердце и говорит, мой дом вы сделали вертепом разбойников. И что он делает? Он берет бич и выгоняет всех оттуда, очищает этот дом, очищает от всех спекулянтов. Часто Господь посещает нас с бичом, с обличениями, для того, чтобы выгнать спекулянтов в нашем доме, в нашей семье, в нашей общине, в нашем сердце. Негодных жильцов выгнать, а мы не узнаем день посещения. Не узнаем день посещения. И что случается с нами, когда мы не узнаем день посещения, и когда не впускаем полностью Господа нашего Иисуса Христа, происходит то, что произошло с храмом Господним. Было последнее время, последний взгляд на этот дом, храм Соломона, и последний приговор ему. Этот же учитель, который несколько времени говорил, храм мой сделали вертепом разбойников, здесь он говорит, все оставляется ваш дом пуст. Долго терпел, долго посещал, выгонял спекулянтов, но спекулянты опять туда залезали, опять оскверняли его. И он оставляет этот дом. Таково бывает и наше с вами положение. Господь не раз посещает нас с вами, не раз
для того, чтобы обличить нас, обличить церковь, обличить сердце христианина, обличить общину. Посмотрите, что в ней? Любовь, братолюбие царствует, или же там вертеп разбойников? Что там есть? Вот что там есть. Дела плоти там прелюбодеи, там блудники, там нечистота, непотребство, идолослужение, волшебство, вражда, ссоры, зависть, гнев, распри, разногласия. Вот они, эти спекулянты. Эти спекулянты вселяются в сердце верующего человека, допускает их до этого, в семьи христианские, в общины, и превращает в вертеп. И когда эти души не раскаиваются, когда эти души не решаются принять Иисуса Христа, и чтобы вселился Он туда, Господь оставляет этот дом. И туда бесы поселяются, и они становятся бесноватыми, эти люди. И это ужасное положение. Почему? Не узнал время посещения. Ты думал, что Господь тебя только пришел убаюкивать, утешать. Он обличает сердце, и слезы льются. Как хорошо, Господи, Ты обличаешь меня. Я признаю, что я такая, я такой. И нам кажется, вот на этом все и кончилось, и мы оправдываемся. Да, я не та, я не тот, Господи. И это считаем оправдание наше. Разве этого достаточно, что ты признала? А что тебе от того, что ты признала? А не отвергла, не выгнала их силой Божьей, не запретила им и не сказала: все кончено с вами, я не хочу больше жить с вами. Сколько прекрасных сердец, прекрасных душ, вместо того, чтобы славить Бога, сколько сегодня превращенных в вертеп разбойников. Дорогие мои, сколько проходишь домов, некоторые из них христианские дома, заходишь в них, все стены в петухах и в разных картинках разрисованы. Там серванты, там ковры, там смотришь, смотри, как роскошно живут. Когда начинаешь беседовать, а там у них вертеп. Там уже не один год у них нет мира с женою, и дети, и сами они развратничают уже. Вот этот дом прекрасный дом, и снаружи, изнутри, но превращен в вертеп, потому что не Господь там вселился и живет, а там живут разбойники. Разбойники, вот эти вот самые, о которых я сказал. Часто смотришь на христианскую среду. Вот так, буквально вот это наши дни. Это вчерашние, сегодняшние дни. Смотришь так на христиан. Какой храм. Какой храм. Смотришь внешне, как одет, все. Хочется думать, что это ангел. Когда Дух Божий коснулся, открывается. Вот в этой одежде, сколько там за этой одеждой, когда душу открывают, что там есть, какой там вертеп. Мы сегодня, вчера и третьего дня плакались такими, что там вертеп за этими вот, за приятными платьицами, за этим внешним видом. Там вертеп разбойников, там вертеп грехов всяких. Смотрите. Ага. Мне приходилось, да и вам, наверное, приходилось, когда бывали в больших городах, вот вы идете по улицам, по большим, величественный храм. Ну, я скажу, в Исаакиевском соборе был, в Риге там был величественный собор. Издали, когда идешь, издали смотришь на него, какое великолепие. И вот как-то это, думаю, дай я зайду сюда, посмотрю. Внешне красавец.
разделанный все, к двери подхожу, написано: «Придите ко мне, все труждающие, обремененные, и я успокою вас». Как он был 100 лет построенный, так и теперь он, колоннады, там святые изображения апостолов и все, и надпись евангельская, а дверь вошел туда, это дом безбожников, атеистов. Храм превращен вот в это состояние. Там не прославляется имя Божье, а там хулится истина Божья. И как душа болит! А ведь когда-то в этот храм стекались тысячи людей, тысячи душ людей и поклонялись Богу по-своему, как они были научены. Сегодня он опустошен. Сегодня только вид его остался. Идут экскурсии, но смотреть его как музей. Сколько сегодня сердец, превращенных в музей, извне они кажутся христианскими. Сколько домов сегодня кажутся христианскими домами, они превращены в музей. Сколько общин есть сегодня, там поются гимны, музыка красивая, а она превращена в музей. Почему? Потому что только временами посещает Господь, но не живет, не вселяется туда. В этом большая разница. Дорогие мои, вот из-за того, что Иерусалим не узнал день посещения Господа, он был весь разрушен, и не осталось камня на камне. Каким образом происходит это? Не узнал время посещения и не впустил. Иисус прошел мимо, не впустил. Он говорит: я стою и стучу, и кто отворит дверь, я войду к нему. Ведь что такое Иисус, когда входит в сердце твое? Он ведь вносит свою любовь, не спекулятивную, которая основана на выгоде, на красоте, на внешности, а свою вечную любовь, от которой горит сердце, что у молодого, что у старого. И он ведь принесет тебе именно эту любовь, этот мир. Он принесет туда радость свою, незакатную радость. И он, как у многих, долго еще стучит: впусти меня. А еще люди торгуются. Нет, я еще хочу своей радостью пожить, своими довольствиями. Я не доверяюсь, я не думаю, что ты внесешь мне такую радость. Да откуда она, эта радость? У тебя там, ну что там вот у вас, пение гимнов, ну что там это все, вот в платочках там покрыты, вот радости где, вот туда посмотри, там все сияет и блестит. А сколько изуродованных душ от той радости уходит, измученных и сегодня валяется на обочинах жизненной дороги, выкинутых из жизни. Вот к чему эта радость приводит. А те, которые впускают сердце, и в сердце которых вселяется Иисус, Он приносит свой действительно мир, жизнь свою приносит. Каким образом Господь посещает? Господь посещает. Ты не узнал время посещения моего. Каким образом Господь посещает нас и стучит в наши сердца? Господь иногда через зов души, вот наедине, а может быть в сутолке где-то, в кипучей, и вот душа жаждет чего-то чистого, доброго, святого. Ей уже присытилось все это, ей хочется доброго, святого. Она насмотрелась на эту радость, на эту прелесть погибшего мира. Она уже обожглась не раз, эта душа. И душа затребовала чего-то дорогого, вечного. Через зов души посещает нас Господь. Душа зовет Господа. Так же, как у Закхея, увидите Иисуса. Через Слово Божие Господь посещает, когда мы слышим проповедь,
когда мы слышим беседу, Господь посещает наши сердца, где Слово Господне проповедуется и стучит в наши сердца. Впусти, впусти, впусти. Еще Он посещает через беседы. Христианские беседы, вот мы с вами их испытали, эти дни беседы. Сколько душ сегодня за эти дни впустило Иисуса, и Господь принес туда и мир, и радость, и еще чего, здоровье даже принес туда. Безнадежным людям здоровье принес. И мы слышали, как они благодарили Господа. Это через беседы, через общение, дорогой. Вот так Господь часто посещает нас. Еще Господь посещает нас через скорби, через глубокие скорби. Мы равнодушны, мы заняты своими делами, нам не до голоса Божьего, у нас свои планы, расчеты, и вот Господь останавливает нас. Нам некогда подумать о своей душе, мы только думаем о желудке своем, как одеться, как покушать и так далее. Бог останавливает нас, посещает болезнью, и который может восстановить ее. Эта душа обращается, открывает сердце свое: Господи, моя жизнь уже никому не нужна теперь. А ты, если войдешь, ты можешь ее восстановить. Да, Иисус войдет в твою жизнь, Он тебя избавит от грехов, от спекулянтов этих, от ссор, от зависти, от распри, от всего. И излечит даже недуги твои, болезни твои, те, которые люди приговорили их совершенно безвыходными, неизлечимыми. Часто Господь посещает через своих посланцев, через служителей, в лице человека, и они призывают проповедовать Слово Божье, или они заходят, обличают и указывают на тот или иной грех. Так часто посещает Господь наши дома, наши семьи, наши сердца, наши церкви. Посещает через откровение, через сновидение, через всякие явления посещает. Но как часто бывает, что человек не узнал день посещения и остался к этому равнодушен. Каков результат таких вот бесплодных посещений, когда мы небрежны к посещению Господа нашего Иисуса Христа, когда не обращаем внимания на Его стук? Какой результат этого? Первый, вот мы здесь прочитали с вами, это заплакал Христос. Плачет Христос о этой душе, которую Он образовал, за которой Он умер, кровь свою пролил. Вместо радоваться, вместо того, чтобы с довольством смотреть на подвиг души, что эта душа кровью очищена Его и сегодня примирена с Ним, Он плачет над этой душой, как плакал над Иерусалимом, потому что не узнал день посещения. Он плачет в лице родителей, которые часто уговаривают голосом Божьим дочь свою, сына своего. Господь посещает через это предупреждение: доченька моя, сынок мой, я тебе говорю, Слово Божье Он посещает. Потом она смотрит, мать плачет уже. Это Христос плачет о тебе, дорогая душа, дорогой сын, дорогая дочь. Христос плачет о тебе. В лице матери твоей, в лице отца твоего, в лице друзей твоих, которые плачут о тебе, в лице церкви, потому что ты не узнал день посещения. Каков дальше результат? Отвергла, не приняла, не принял. Хочет еще жить сам своей жизнью, потом обложит враги, окружит его. Я не хочу представить какие-то враги там с камнями, с палками, с ножами, с пистолетами. Нет, я не об этом говорю.
эти враги, они не охотятся за душой, они за телом охотятся. А какие враги, которые окружают нашу душу? Разбойники, которые извращают ее, разврат, блуд, нечистота, мерзости, пьянство и так далее. Вот эти враги окружают эту душу, которая не приняла Господа Иисуса Христа. Они окружают, эти враги, окружают, облагают эту душу, деваться ей некуда, вырваться не может из этого окружения пьяниц, развратных подруг, развратных друзей пьяниц, не может вырваться. Почему? Не узнала день посещения Господа, отвергла, когда Господь посещал, а теперь окружили враги, и вырваться не может из этого вражьего круга. И результат — разорят и побьют детей твоих, не оставят в тебе камни на камне. Детей твоих, то, что в тебе зародилось доброе, совесть твою разорят ее, стыд твой разорят его. Все добрые замыслы, которые в тебе в зачатке еще, разорят эти враги. И из человека получается развалина. И мы их встречаем сегодня на улицах наших городов, мы их встречаем сегодня в лице соседей наших, в лице окружающих нас, эти развалины, у которых жизнь погублена совершенно. И лишь только потому, что они не узнали день посещения. Они посчитали, что это для удовольствия, это для кого-то, для стариков это говорится, а не для ее, для молодой, у которой только жизнь цветущая. Сегодня он и здесь среди нас стучит. Сегодня он плачет о некоторых из нас, которые не впустили полностью, у которых не Господь является хозяином, не Господь, а сам является хозяином, сам распоряжается своей судьбой, сама распоряжается своей судьбой и выбирает то или другое, несмотря на слезы ближних, родителей и друзей. Сегодня он стучит и плачет. Впусти его! Впусти сегодня его! Впусти сегодня! Или же придет время, когда окружат тебя эти злодеи, и ты очнешься только никому не нужный, выброшенный. Однажды я проходил рано утром на работу еще, когда работал в более молодые годы. Вот смотрю, около железной дороги куча мусора, и что-то такое в рассвете блестит. Я подошел, голая совершенно женщина, совершенно голая, на груди мусор лежит. Я смотрел ее, от всего наряда его осталось какое-то грязное здесь, вроде чулка, один кусочек, все остальное тело голое, неприкрытое. С ужасом я посмотрел. Сразу же распорядился, позвонил там в органы соответствующие, чтобы приехали сюда медицину, посмотрели. Через некоторое время, когда я проходил, там была огромная толпа уже. Врачи обследовали ее и установили, что эта женщина возвратилась недавно из лагеря, и остатки грошей какие-то у нее были. Она смогла только купить булку хлеба и бутылку водки. Напилась и потеряла совершенно управление. И лагерное, вот это уже лагерное, необычно женское, все она потеряла по дороге. И здесь, на этой мусорной куче, умерла. Ее никто не изнасиловал, никто ничего. Соседи окружающие рассказывают, она вот здесь жила. Она когда-то жила доброй жизнью, но за какое-то преступление попала в лагерь, развратилась совершенно, и на последние гроши напилась и погибла на мусорной куче.
Сколько этих разоренных, а это ведь когда-то была девочкой, которой мать говорила: не делай, дочь моя, этого. Она не послушала голоса Божьего и оказалась на мусорной куче, закончила свою жизнь, лишенная от всего. Как скот. Скот еще зарывает. Что грех привел на мусорную кучу. Таков удел всякой душе, которая не внимает посещению Божьему, не внимает, которая беспечна. Поэтому, дорогие мои, кто вы сегодня? Я не знаю по отношению к Господу. Может быть, Он еще только вокруг вас. Может быть, еще только возбуждает. Если верой не вселился Христос в сердца ваши, не будьте спокойны. Распускай вот сейчас отсюда, я хочу сказать, чтобы сна у вас не было до тех пор, пока не впустите Господа в сердца ваши, в вашу жизнь. Вы поедете, и вас ожидает в лучшем случае, может быть, где-нибудь кучка родственников, а то вот на этой мусорной куче конец свой. Поэтому Господь сегодня стучит. Пусти. Он хочет войти в твою жизнь, в твой дом, принести туда мир, радость, любовь. Только за этим Господь стучит сегодня. Кто сегодня не имеет такого общения с Господом? У кого еще Господь только стучит, только его предупреждает, но жизнь его еще не поглощена жизнью Божьей. Кто сегодня не может сказать еще: уж теперь не я живу, а живет во мне Господь? Кто этого не может сказать? Не успокойтесь, мы сейчас будем молиться и простите его, чтобы он не стучал. Откройте ему дверь широкой и скажи: Спаситель мой, войди, выгони этих мерзких спекулянтов и вселись, и живи своей Божьей жизнью по спасению моему. Аминь. Аминь.